Добро пожаловать на канал Варя Зайнфата. По-русски это переводится что-то вроде «Отец правды». Отец правды. Отец правды. Это жаргон и как бы, максимальное усиление чего-либо. То есть, правда, так, правдее, и самая правда, и Правдище. Правдище, да. И правдище, и отец правды. Хорошо. Максимал правды. Хорошо. По-немецки это более весело звучит, потому что это из жаргона входа. Это наше первое интервью на русском языке. Я добавлю в итоге субтитры, скорее всего, на английском, только на английском. Посмотрим, не суть. У нас сегодня в гостях Артур Ацаламов, солист рок-группы «Мертвые дельфины». Да, все так. Артур Ацаламов в сцене, в принципе, не требует представления, потому что в свое время группа очень сильно гремела, крутилась на каналах, в постсоветском пространстве она была очень известна. Мы сегодня потихоньку поговорим о всей карьере, о всей истории, о том, как это все начиналось, и параллельно мы будем играть эту интереснейшую игру Дженга. И условие такое, кстати, я тебе забыл сказать, что тот, кто проигрывает, он должен рассказать о себе в конце очень, самую для него Пренеприятнейшую историю. Все правильно. Но это должна быть действительно пренеприятнейшая история. Хорошо. Возможно, когда-нибудь мы условия изменим, но пока еще ничего более интересного не придумал. Хорошо. Да? Да. Все. Кто начнет? Я хочу добавить, что я играю первый раз. Так все говорят. Да, так все говорят. А я довольно часто проигрываю. То есть я хотел проверить, работает ли новичкам везет, да? Работает. Или они врут мне, что они новички. Или врут. Да. Или действительно везет. Не, эти новички не врут, точно первый раз. Хорошо, сейчас мы посмотрим. Это также на усмотрение зрителя. Хорошо. Ты как гость можешь начинать. Да? Да. Тогда я вот с него начну, вот с этого камня. С самого низу. Усложним сразу. Не обязательно. Вот это, когда ты сейчас доставал, он шепнулся, видел? Да, это подозрительно уже, да? То есть все шансы, что я быстро проиграю. Да, что мы по ходу без игры будем продолжать. Хорошо. Артур. Да. Я думаю, мы начнем с того, что ты немного расскажешь о своем детстве, о том, до того, как вообще появилась ваша группа, да? Как ты шел к этому, почему и, в принципе, расскажи немного о себе. Слушай, детство у меня было грозненское. Это тот Грозный, довоенный Грозный, и оно у меня было шикарное, как у всех. Шикарно. Да, шикарное, как у всех наверняка, не как у всех, потому что были, наверное, и проблемные дети в этом городе, как и везде. Но в целом, наверное, у большинства мальчишек и девчонок, которые в этом городе росли, детство было шикарное, причем независимо от благополучия семьи. Мы были не богатой семьей, достаточно бедно жили с мамой, но при этом детство было шикарное, насыщенное событиями, историями, приключениями. Плюс все-таки мы росли в другой, можно даже в другой эре, в том смысле, что технологий этих не было. Ты уходил из дома, и тебя по слухам искали, где ты там, не по телефону. Вот это вот все, да, все вот эти мемные истории, которые сейчас про наше поколение ходят в интернете, это правда. И, конечно, было интересно, так что у меня очень много ярких, светлых, солнечных таких, все мои воспоминания связаны с грозненским солнцем, которое было яркое, жаркое, сухое такое. Вот такое детство классное, истории валом, все интересно, в принципе, как у большинства детей этого города. Твоя очередь, и ты сказал, что ты рос с мамой. Да. Твой отец рано... Нет, его уже нет живых, но не рано. То есть это, в принципе, случилось, там, может быть, лет 6 назад. Его не стало, да, так что, в принципе, они просто коса на камень, и мне было год, плюс-минус, там, несколько месяцев возраста, то есть я был, в принципе, не так стар еще, то есть мне было год с лишним. Они развелись. Жить вместе не смогли, развелись, и все, и я остался с матерью, и с ней и рос. Отца я видел
с промежутками лет 8 вот так вот. То есть его вообще не было в моем детстве, жизни. Я просто знал, что есть этот Человек. великий отец, которого мне не хватало, я хотел, чтобы он был. Со временем, с моим возрастом, это желание все уменьшалось и совсем сошло на нет. Я отношусь к этому с юмором, мне это смешно. Но в детстве, конечно, было даже доходило до комичного. Допустим, я слышал от своих друзей, там, может быть, лет 9-11, вот меня отец сегодня так отругал за то-то, то-то. И я, вместо того, чтобы все сострадали, у кого был отец, понимали, что это плохо, а я стоял и завидовал, думал, вот бы меня отец отругал. Вот это было комично очень. Ну, на самом деле и трагично тоже. Но вот в детстве не хватало, а потом со временем, ну, в общем, он как бы был, я был с ним знаком, я его знал, но это были промежутки в много лет. То есть он сначала там увидел меня, мне год, ну, до года вместе жили, потом он увидел меня, мне было там 5-6, потом мне было 13, потом мне уже было там 20 с чем-то. Таким большим промежутком. Огромными промежутками. То есть, У него была другая семья? Да, у него была другая семья, да. То есть, в принципе, брак, в котором родился я, это уже вторая семья. Была первая, потом женитьба на моей матери, вторая семья, и развод своей матери, и третья семья. И вот уже с третьей семьей он долго прожил до самого конца. То есть свое счастье нашел, я за него рад. У тебя родных братьев, сестер нету, я так понимаю? Нет, нету. Если ты не будешь тянуть, то мы тут очень долго будем. Я понял. И мне, к сожалению, приходится напоминать об этом. Зрители часто жалуются на меня, что я иногда, возможно, даже не в такт. Не, нормально. Играем же. Да, играем, но мне что-то не нравится, что ты так рано решил разрушить башню. Это сильный был ход. Да, ты сейчас Это был сильный ход, да? сильно шаталась. Мне бы еще понять, почему он сильный, чтобы я еще раз... Не, я как раз таки он был плохой. То есть, да, вот так вот, ладно. Она сейчас стала очень такой, скажем так, Вавилонской. вавилонской. Итак, ты рос В Грозном. да, мальчиком одним в семье. Ну, у тебя были двоюродные, троюродные. Ну, да, это как во всех чеченских семьях, это было навалом. Ну, во-первых, потому что, ну, допустим, у нас там троюродная линия родства, это очень близкая родня. Да, да. То есть, если там в каких-то других народах, культурах, европейских, Ты даже не знаешь? это даже и не знаешь, что у нас, допустим, там даже троюродная линия, я уже про двоюродную не говорю, троюродная линия это очень близкая родня. Да, да, да. То есть это практически одна кровь. Поэтому, конечно, родни было навалом с обеих родовых линий, и с отцовской, и с материнской. Был ли ты таким проблемным ребенком? Да. Да? Да. Ты как рок-звезда, не мог по-другому ответить. Я был А проблемным. я поэтому и спросил. Я даже думаю, что сейчас я вспоминаю, анализирую, наверное, был даже неприятным. Родня меня не любила, я ей не нравился. В принципе, я ее не виню за это. Но и не сказать, что слишком оправдываю. Там тоже те еще балбесы, но я думаю, что я был неприятным ребенком. Любить меня особо было не за что. В каких-то таких вот классических чеченских координатах я не рос, я был очень свободный, сам себе предоставленный, воспитывал себя практически сам, потому что мать, основная задача была нас кормить, и в принципе на меня времени не было вообще. Когда она его находила, она понимала, что все, воспитание не работает, не помогал там ни ремень, ни ласка, ничего. Воспитывала улица, да? Воспитывала, ну, улица, наверное, будет неправильно сказано, больше все-таки книги, кино. Вот я нахватался всех этих высокохудожественных рыцарских причиндалов. Не факт, что я всегда этого придерживался, но иногда чересчур. Короче, вот так вот. Поэтому я вот в таких вот классических чеченских координатах не рос. И когда мне что-то не нравилось, а у нас надо, особенно если старший, промолчать, выдержать субординацию, вот это все. У меня этого не было. Я даже очень намного меня старшему мог, если он мне не нравился, он мне хороший человек, я ему это открыто говорил, более того, еще и прилюдно. Конечно, такое не понравится никому. Возникали проблемы. Возникали термоядерные проблемы, вплоть до того, что нас не особо любили звать на какие-то семейные праздники.
Так что я думаю, что я был неприятным ребенком в этом смысле, поэтому нет, родня меня не любила, я ее за это не виню. Снова твоя очередь. Мгм. И ты, я так понимаю, ты не рос в России, ты все это время жил в Грозном до начала войны. Я даже тебе скажу так, до конца первой русско-чеченской это был Грозный. Это был Грозный. Да. Это был Грозный. После того, как можно было выехать, как я смог выехать из Чеченской Республики, это еще не был прям полный финал первой русско-чеченской, но она уже подходила к концу. Это был уже 96-й. То есть там оставалось ей буквально там пару месяцев. Я смог выехать, и это была Ингушетия. Ингушетия. Да, и в ней я провел там несколько лет после этого. Я читал, что группа ваша была основана. Да, совершенно верно. Название. Группа была первый состав группы «Мертвые дельфины» был собран именно в Ингушетии, в Назране. То есть я был чеченец, и все остальные, то есть остальные трое ребят были ингуши. То есть чеченец и трое ингушей. Чеченец и трое ингушей, да. Вы создали... Классический, даже идеальный войнацкий вариант первой рок-группы, которая стала известной. И как это... вообще, давай чуть отойдем назад. Да. Как ты пришел к тому, что ты сказал, я буду музыкантом? То есть ты с детства где-то в музыкальную школу ходил, сам научился петь, любил. То есть как это появилось? Слушай, Заметил ну за собой? смотри, то есть есть какие-то вещи, которые нам дает природа, какие-то таланты. Кто-то хорошо пишет картины, кто-то скульптор, кто-то имеет писательский талант, кто-то поэт, кто-то еще что-то. У каждого есть свое кунг-фу, Да. которого он особо не просил, но природа ему там в довес к остальным каким-то его еще качествам, потому что талантов бывает много, несколько у людей, оно дает ему еще какие-то, которые он особо не ждал. Вот я думаю, что поэзия и музыка, это были вот такие кунг-фу, которые я как бы не просил, но природа дала. То есть эти таланты у меня были. Они проявлялись в разные периоды моего взросления. Я, в принципе, легко мог сочинять стихи, мог писать какие-то там скетчи в стихотворной форме, мог писать музыку, сочинять мелодии. То есть это всегда было, но это я как-то, ну как тебе объяснить, я к этому относился как вот кто умеет дальше харкнуть, плюнуть, или кто круче свистит, то есть какие-то такие... Ты думал, что у других тоже так? Нет, просто относился к этому так, что вот, ну, а ты так свистеть умеешь, вот примерно вот это отношение было такое, да. Потому что ты еще не осознавал, что Да, это дар. да. И ты все-таки думаешь, что каждый рождается с талантом тем или иным, но... Я до сих пор уверен, что каждый рождается со своим кунг-фу. Каждому, я уверен, что каждому дается какой-то кунг-фу, но не каждому дается возможность его реализовать и вообще понять, что оно у него есть. То есть я считаю, что, наверное, если там человек совсем там не имбецилоид какой-то, там не имбецилопитек или еще какой-нибудь там этот самый нормальный человек, а таких большинство на планете, я думаю, что кунг-фу есть у каждого. Просто он или не знает, или оно ему не надо, или по разным причинам. Но это уже философия. Я легко могу ошибаться, мне просто по приколу так думать. И если я ошибусь, и мне это докажут, я легко соглашусь, у меня вообще здесь никаких амбиций в этом направлении. В общем, песни писались, а когда началась война, песни начали писаться серьезные, потому что мне как-то нужно было реализовывать через поэзию, через музыку, через песни свои страхи, свои переживания, свои ужасы, свои впечатления, как и все. То есть я в этом смысле не уникальный, то есть мы все страдали. Но я это, помимо всего прочего, еще и выражал в своих песнях, в своей поэзии и так далее. Играть на гитаре и все это как? Играть на гитаре, конечно, как и все во дворе, мы что-то там брынчали, бурчали, поэтому какие-то первые аккорды я знал. И вот когда написались первые серьезные песни, и я их исполнил в кругу общения своему, друзья, подруги, какие-то там случайные знакомые и так далее, и я увидел реакцию, что им нравится, и они говорят, что это что-то интересное и новое, доселе ими не слышанное. И я подумал, что, наверное, есть во мне что-то
Надо попробовать. собственное такое, не значит, что хорошее, но просто собственное, Да. что такое, что вот только мое. И во мне загорелось это. А потом хорошего такого, давай так сленгом, пня под зад творческого мне дала группа Cranberries. Потому что? Потому что я услышал их песни, и я просто обалдел. Я никогда в жизни не мог себе представить, что манера пения, музыка, мелодизм может быть в рок-музыке настолько шикарный. Потому что до этого я слышал вот эти мхом покрывшиеся Led Zeppelin, Deep Purple, и я не говорю, что это плохо, просто я не был фанатом вот этого всего. А тут, понимаешь, вот это вот ирландский колорит, это вот эти все мелизмы, все вот эти мелодии. Короче, эта девчонка, Долорес Дерри Уорден, она дала мне пня под зад. Я настолько был восхищен и так сильно еще и разозлился по-творчески, что я сказал, я буду не хуже, и я тоже могу сделать что-то свое крутое, свое уникальное, свое, что вот не будет не похоже никого, ни на кого. Так я и сделал. Это не значит, что это круто, но то, что не похоже, это факт. Это было максимально круто. Это факт, не похоже. Это А было- может быть отстой, но то, что не похоже ни на кого, это факт. Не, ну давай вот серьезно сейчас, я как человек, который тогда слушал тебя, возможно, в начале в молодости даже не понял, думал, ох, ничего себе, ну как-то, ну... Как-то не по-чеченски Да, это все. да. Я в то время был, наверное, еще ездил на этих рельсах, типа, все должно быть строго по-чеченски. То есть это я тогда, мне это, наверное, лет 14. Вот подтверждение того, что это было ни на что не похоже. То есть Да. это настолько выпадало из... Я хочу сказать, это было раньше времени, и плюс это было раньше общества, понимаешь? То есть Да. это было общество, из которого ты не ожидаешь, что это вот такая рок-музыка выйдет, да, и она была прям, это было не пошагово, это было не там, не там этап, одна четверть вперед, шаг вперед, там назад, это было сразу прыжок очень далеко, то есть ты понимаешь, о чем это, Да. зритель тоже, и это сразу такие песни, как там, на моей луне, там, Вот так и случилось. да. Вот это Да. я, да. Ну, кстати, твоя очередь. Моя очередь. Да. Тексты ты всегда писал сам. Все Стихи, музыку всегда сам. и музыку И тоже. не то чтобы я, да, музыку тоже, конечно, не то чтобы я творчески брезгливый Мгм. или считаю чье-то произведение недостойным своего исполнения. Ни в коем случае ни разу. Есть масса произведений, которыми я восхищаюсь, и мне нравится. Я только что рассказал о Cranberries. Да. Открыто сказал, что эта девушка дала мне настолько мощный стимул, что я захотел стать рок-музыкантом. Да. За что я ей благодарен, я ее смерть тяжело переживал. То есть, допустим, вот повесился солист группы Linkin Park. Мгм. Не подумайте, что я бездушный какой-то, но меня не тронула его смерть. Он не был, это не был персонаж моих интересов. Мгм. Я сожалею, все, 100%. Это А понятно. когда ее не стало, я, Как будто кто-то близкий. да, я Да. подрастроился. Да. Я прям подрастроился, такой, блин, это трагедия. Это такого быть было не должно. Я же еще на ней жениться планировал, а тут на тебе. Это вполне, я сразу... Это неудачная шутка. Когда так говорят, я сразу вспоминаю Высоцкого, который хотел жениться на французской актрисе. И все получилось. Всё-таки женился. То есть у меня были шансы. То есть, когда он это говорил вначале, это было что-то вроде, не гони, чувак, да? Ага. То есть, где ты, где она, да? Да. То есть, они даже страны разные были, там, за кордонами и все такое. Но потом как-то так сложилось, что в итоге он поехал во Францию, познакомился и все-таки женился на ней. Так, Вот отвечая на твой вопрос, Да. я не брезгливый в этом смысле. Просто если я сам не написал, я так не чувствую. Мгм. А мне надо было чувствовать, мне нужно было точно понимать, о чем я пою, какие смыслы. Мгм. И поэтому только свое. То есть я должен знать, что это. Поэтому да, только свои песни, слова, стихи, музыка свои, да. Как так? Каким был ваш первый шаг, путь? Вот вы собрались, сказали, ну вот у нас есть несколько песен. Да. Что вы, где вы выступали? Мы выступали сначала по республике, По Ингушетии. по Ингушетии. И, ну как, то есть вы где-то
концертные залы? Это были концертные залы, и несмотря на то, что люди приходили и слушали нас, играли мы ужасно, пели еще хуже. Это правда. Это было очень плохо, очень. Но это нормально, потому что играть никто не умел. Чтобы ты понимал, примерно, это чистая правда, я сейчас не режиссирую, не пытаюсь добавить комедии к этому. Мы когда распределяли, кто на чем будет играть, Амир взял гитару, быстро схватил, она оказалась соло-гитара шестиструнная. И Калою оставалось взять только, там осталась только бас-гитара. И он сказал, я не хочу ее, почему у него 6 струн, а у меня 4. То есть он подумал, что его обделили. То есть с понимания, что это разный вид, вообще же разная вообще весовая категория инструментов, он не знал. Он подумал, что ему дали неполноценную гитару. Через полгода он играл отлично и был прекрасным бас-гитаристом. Вот так вот. Как вы вышли на более высокий уровень, когда вас заметили? Прям вот совсем высокий, это «Нашествие», фестиваль «Нашествие», 2001 год. Это после создания группы сколько лет прошло? Лет 5-6. 5-6, Да. Ты, кстати... Мой ход, да? Да. Как-то быстро, я не замечаю, как ты это делаешь. Я потом Посмотрю на видео и пойму, что ты Я меня понял. потом этот момент замедлил для тебя специально, чтобы ты потом посмотрел на ютубе. То есть 5-6 лет вы уже группа, вы уже все в том же составе или уже... Нет, не в том составе. Потом надо понимать, что эти 5-6 лет не получалось играть постоянно. Это были какие-то эпизодические наскоки, потому что нужно понимать, что это мои послевоенные проблемы. Бездокументие, безденежье, без еды, без жилья. Я жил в разных семьях, кто приютит. Не всегда это было позитивно и для них, и для меня. То есть, кто приютит, то есть по родственникам познакомился? Нет, у меня в Ингушетии родственников нет, у чужих людей. То есть ты как беженец? Абсолютно точно. Да. Меня чужие мне семьи сжалились надо мной и забирали с улицы, и я там мог быть у них там несколько месяцев, какое-то время. То есть даже так? Даже так, да. То есть совершенно чужие люди сделали мне добра больше, чем мы в этом смысле родственники, хотя я их не обвиняю. Я просто, как бы говорю. Они знали о твоей ситуации, где ты, что? Нет, никто даже не интересовался. Я думаю, что у них своих проблем хватало. И если поставить список их проблем, я думаю, я был там в самом конце, если вообще был. Ты не сам верховный, да? Да, так что 0 проблем с этим. Все шли спать к себе домой. И в итоге Да. нашествие. Да, фестиваль «Нашествие». И мы на нем играем. Это уже был другой состав. Все музыканты уже были более-менее хорошие играющие. Они все, я с ними познакомился в Москве уже. Мы собрались специально для того, чтобы на этом фестивале выступить. Я их попросил, познакомился я с ними на студии. Студия принадлежала некому... Один из многочисленных бывших солистов группы «Ласковый май», это, по-моему, черт его знает, их было много. Но не основные, не Шатунов, не Разин, а вот был еще другой, там, еще один был солист, Шурочкин, вот. Ты фамилии даже? Да, он отец Нюши, есть такая певица Нюша, да, он ее отец, она его дочь. В принципе, я видел ее еще там маленькая, она к отцу приходила, ну как маленькая, может лет 11 там ей было, 12, не знаю, ну то есть не была еще взрослой девушкой, она приходила к отцу, с ним я знаком. И у него на студии, она находилась у метро «Красные ворота». Я в это время уже в Москве бываешь? Я специально приехал себя показать. Да, им то есть я понял, что все, мне надо, все, время пришло, или я всего добиваюсь, или я так и буду сидеть и мечтать. И у него на студии я познакомился с музыкантами, не со всеми, познакомился с одним, а уже благодаря ему он знал других. И вот так мы собрались и поиграли на «Нашествие 2001». И там мы попали, наше выступление сразу попало в прямой эфир.
была такая телекомпания, на тот момент она существовала и была достаточно серьезная, ее многие смотрели, называлась она ТВ-6. ТВ-6, Да. Я помню. Вот, и ТВ-6 показывала не все, а какие-то блоки из фестиваля этого нашествия 2001 в прямом эфире. То, что мне понравилось, да? И они выборочно выбирали. И когда узнали, что вот это такая вот группа из такого сложного места и вообще, то есть это же был, ты понимаешь, в то время, сам знаешь, какой мы имели имидж, и до по сей день его имеем. Да, а тут, охота на ведьм была. да, а тут чеченец создает рок-группу, пишет свои песни и, в принципе, конкурентный Да. со всем вот этим. А местами и даже посильнее. Да, не просто конкурентно, а прям выделяется. И, конечно, это было интересно, и меня включили в этот блок, именно прямой эфир. И это был фурор, конечно, вся страна сразу увидела. Ну, как вся страна, это звучит. Короче, огромное количество людей по всей стране, не только по стране, это же и страны СНГ, то есть русскоговорящих территорий было очень много, разные национальности, бывший Советский Союз, русский язык знает. То есть огромное количество людей это увидело и запомнила, потому что это было яркое выступление. И по музыкально это было то, чего не было до этого никогда. Такое всегда обращает внимание. Если бы у тебя в то время был какой-то YouTube-канал или свой Spotify, и можно сказать, Это были бы миллионные просмотры. сразу были Да, совершенно верно. И вот это было первое выступление, которое было ярким. И после него надо было сразу ковать железо. Но для этого ты должен знать эти технологии, быть продюсером, разбираться. Я, естественно, этого не разбирался, и так это выступление, оно так и осталось. То есть я бы ничего после этого не сделал. И вторая волна, уже такая серьезная, она уже началась благодаря, опять же, нашему радио. Михаил Козырев, на тот момент генеральный директор этой радиостанции, принимает решение. Как он его принимает, это надо у него спрашивать. Для меня это закулисная история, я не знаю, мне никто не отчитывался. Но он так или иначе принимает решение поставить в эфир одну из моих песен «На моей луне». И вот она, конечно, уже вытянула группу за уши хорошо. То есть уже благодаря этим эфирам. А на моей луне у него был доступ, потому что он... Мы принесли ему диск. И не ему лично, а вот как и все рядовые, как вот любой человек, приходящий с улицы, ресепшн, сидит на ресепшене сотрудник, отдаешь диск, вот наши песни, пожалуйста, послушайте. Попросите послушать его. И уходишь и ждешь. И, видимо, все-таки решили послушать и понравилось. Твоя очередь или моя, не знаю. Не знаю. Ладно, я возьму Давай. на себя. Давай. Потом на камеру посмотрим, что это. Хорошо. Ну, наверное, я все-таки. Ну ничего. Тебе как гостю, Хорошо. первому гостю, с которым мы говорим по-русски, совершенно возможно тоже прилетит. Обязательно. Обязательно, то есть два чеченца, Так в этом есть смысл. два патриота. В этом есть смысл. На самом деле, два чеченских патриота, которым мы являемся и говорим по-русски. Это и проблема наша, да? Дай людям возможность поплевать, поматерить, пообзывать. Это людям тоже нужно, ничего страшного, пускай. То есть зеленый свет. Если людям от этого станет лучше на душе, облить нас грязью, может быть заслуженно, а может быть незаслуженно, пусть будет. Главное, чтобы это не превращалось в зло какое-то прям. Ну, пусть это будет сказал и забыл, ничего страшного. Чтобы зло не прорастало. Чтобы у них винтик был, да? Если зло не прорастает, то как громоотвод нормально. Я даже рад, если мы вызовем у них какие-то эмоции. Хорошо. Ну, само интервью я рассчитываю на всю русскоязычную публику и на все постсоветское пространство. Да, и на английский собираюсь перевести. И уверен, там у меня найдутся много почитателей. И в целом твоих слушателей. Насколько я знаю, у тебя очень большая фан-база. Большая. Да, фан-база русскоязычная. Кстати, сегодня, вот мы пишем интервью, Да. сегодня у меня вышел новый сингл. Ты выпустил сегодня сингл? Сегодня вышел новый сингл на всех площадках, на всех стримингах по всему миру. Он есть, называется он «Тикиллер».
Так я слышал демо. Да, вот этот T-Killer сегодня получил официальный релиз. Сегодня он везде. Ты скинешь мне линк, я добавлю Давай, под видео, под YouTube, чтобы люди по линку могли пройти. Хорошо. Мне на самом деле очень понравилось. То есть вообще мне тексты твоих песен очень нравятся. Я, например, где-то могу с музыкой не очень так кайфовать. Ну, тексты, они у тебя всегда, я сейчас, когда переслушиваю, у меня, кстати, музыка в машине играет. Я все жду момента, когда мы с тобой в машине куда-то поедем, я включу ее. Давай не будем устраивать эту пытку. И вот тексты вот действительно у тебя на много лет вперед, да? Я рад. Любому мастеру всегда приятно, когда его труд ценится. Если гончар сделал какую-нибудь чашку и сказали, красивая чашка, он будет ему приятно. Ну вот, считай, что я гончар, ты говоришь, какая хорошая чашка, мне приятно. У меня это рассчитано не для того, чтобы просто тебе там, как где-то медом по лицу говорят, да, или чтобы там обрадовать тебя красивым. Да, я понял. По факту это просто я хочу поделиться, хочу, чтобы зрители, кто тебя может не знает, даже чтобы послушали, задумались о текстах и да, что я хотел сказать, мысли потерял. Я или ты? Ты. Я положил сюда. Точно, да? Да, 100%. Можешь посмотреть, эту по центру положил я. Я доверяю. Дальше будет интересно. Если на кону что-то более серьезное было бы, наверное, было бы это еще интересно. Люди бы еще больше переживали бы. Да. У нас вначале было такое условие, что тот, кто проигрывает, он должен спеть и на Инстаграме выставить эту песню. То есть для тебя это была бы минимальная проблема, а для людей, например, у меня были там спортсмены профессиональные, для них это было очень сложно. Там. Кто-то на гитаре спел так хорошо, я не знаю, я ему сказал, ты что, таким талантом, возможно, ты, возможно, не туда пошел, да? Спел Цойо, я помню. А другие уже, они до того, как сопротивлялись, потом не хотели, что мы решили, наверное, надо убрать. Да, тяжело давалось. Тяжело давалось, да. Ну, я вот жду, что придумал какую-то новую замену, еще более сложную, да, и интересную, чтобы вот, когда начинает башня шататься, люди прям переживали. Да. Да. Второй раз вы уже попадаете на наше радио. Да. После этого происходит какое-то изменение финансовое? Конечно, сразу, да. Как это? За счет концертов. То есть у тебя ты растешь в цене. Твои концерты, вот мало того, что ты в принципе можешь это делать, к тебе приходит аудитория, они еще и чего-то стоят. Это вполне приятных денег. Да? Концерты, да, концерты. И ты ездил по России, да, концерт? Да. Бывали ли моменты, когда тебе где-то в глубинке прилетало на концерте за то, что ты чеченец? Ни разу. Ни разу. Ни разу. В основном публика не такая. Лично ни разу. А в комментариях, как вот в YouTube, например, постоянно. И от всех, и от земляков наших, и от русских, и от каких-то еще других. То есть все, кому не лень, независимо от национальности, если для него это было что-то резонансное, или неприятное, или вот в его парадигмах это какой-то зашквар, да, прилетало довольно грязно, всякое бывало. Там те кричали, ты что, для этих русских поешь? Хотя я пел не для русских, я пел и для русских тоже. Это надо понимать. Для всех, кто мог понять мои песни, для всех. А какие-нибудь русские, которые нас ненавидели, или там сам воевал, или брат воевал, или просто, в общем, ты что, чурка, здесь делаешь, езжай в свой аул, например, такого было вообще валом. То есть и так, и так. Ты сказал, что пел не для русских, а есть, Я пел и для русских тоже. Да, я пел для всех, вот так, для всех, все, пожалуйста. Ты хоть будь, не знаю, хоть марсианином, если тебе нравятся мои песни, дружище, welcome, мне приятно. При этом у тебя есть песня про мой город, да, название? Мертвый город. Мертвый город. И где ты довольно-таки четко выговариваешь критику войне. Да. Да, то есть и сам клип так построен, разрушенным городом.
И Кстати, за эту песню мне не прилетело ни от кого. думаешь, сами понимали, что Ни от кого. или никто не понял? Она всем понравилась. Да, но она Она действительно- всем понравилась. Это моя, кстати, моя любимая твоя песня. А, да? Да. Ну, я сейчас начну Текилер слушать, и, возможно, Возможно. но я пробовал Текилер, мне тоже очень понравилось. Ну, за нее мне вообще вопросов ни у кого не было. Она нравится всем. Но это крутейшая песня. Плюс там есть еще пару этих, которые я не хочу туда озвучивать. Да, я такой. Это тоже намного вперед своего времени, лет на Ну, два- это было лет То есть 20, да? я в песнях озвучивал темы, о которых чеченец даже говорить не может. Да. Вот. Запретные, табуированные абсолютно. Да. Поэтому да, это правда. Так. Но за мертвый город не прилетела ни от кого, она всем нравилась. А клип был довольно-таки неплохой клип снят Клип снимался на кинопленку. на кинопленку. Она до сих пор у меня есть. Там около часа информации. За собственные ресурсы? Этот съемку этого клипа оплатил Рамзан Кадыров. А, да? Да. Интересно. Как так вышло? Ему понравилась песня, он захотел помочь группе. Да? Это его личная инициатива, мы ничего не просили, это был очень приятный бонус. Он сказал, мне нравится, это был 2005 год, он еще не был тогда главой республики, он там был другой, какой-то русский парень. Алхану? Нет, До русский него? парень, еще до него. Я не помню даже. Ну, в общем, был какой-то. Ага. Со Скандалом ушел оттуда потом. Я что-то, Ну, блядь, был какой-то, не помню его фамилию, правда. То есть это еще тогда было. То есть Рамзан Кадыров не был главой республики. То есть еще он там был такой молодой парень, только готовился им стать. Вот тогда он еще нас услышал. Это был общий концерт. Играли мы. Короче, группа «Звери», «Глюкоза» и «Мертвые дельфины». в Грозном. Нет, Гудермеси. Будем вместе. Да. И там он нас увидел, услышал. Там на месте он узнал, что я чеченец, что это чеченская рок-группа. Он даже не знал, что мы это. И он был потрясен, удивлен, что у нас есть такие. И имея возможности, имея ресурсы, плюс он тогда еще был, в принципе, современно ориентирован, тогда такой исламизации, как сейчас, у него не было. То есть тогда он, в принципе, тянулся ко всему модному, современному. Плюс, возможно, это было ему выгодно тоже. Может быть, не знаю, я не спрашивал, но факт в том, что он захотел нам помочь, и клип на песню «Мертвый город» оплатил он. И клип был снят на кинопленку, на кино, пленка есть у меня до сих пор. Там около часа, по-моему, на бобине написано 52 минуты, столько, то есть почти час информации. И мне не нравится, как он смонтирован. Поэтому я найду, Когда-нибудь собираешься... оцифрую пленку уже с современными технологиями, в широкий формат я ее оцифрую и сделаю уже свою режиссерскую версию монтажа. И просто я это сделаю в 28 году, будет 25 лет альбому «Дуванчики для канареек». Это будет юбилейный, это первый мой альбом. Первый альбом. Да, первый альбом, который сделал группа «Мертвые дельфины», вот такой культовый, известный. Потому что альбом он получил по продажам платиновый статус. Это сколько продаж? И я не помню цифру, я знаю, что статус, по-моему, даже дважды платиновый. И А первый альбом когда был? 2003 год. Это, то есть, вот ты начал... Декабрь 2003 года. Наше радио... Наше радио случилось летом. Да. Наше радио случилось летом. К осени группа уже была знаменитой. И уже зимой в декабре выпускается первый альбом. Примерно такая динамика событий. И вот в 28 году, получается, 25 лет. И я думаю, что будет прикольно в память об этом к юбилейной дате сделать еще и режиссерскую версию того клипа, который к этой песне, который к этому альбому имеет отношение тоже. Прикольно точно будет. Ну, я тоже. Это твоя очередь. Моя очередь. Так. Ты выпускаешь первый альбом. Да. Я как Дудь начну сейчас о деньгах говорить. Да. Это тоже интересно. Да. То есть мне не то, что мне интересно твои деньги. А я вот это взял, его и тяну, да? Не то, что мне интересно твои деньги считать, а интересно, как вот с какого момента человек... Нет, ты взял, ты не должен, ты можешь другой взять. Нет.
А, да? Да. Да не, я хочу помучиться. Ты уверен? 100%. Хорошо. Сейчас мне просто отсюда понять, какая это линия, вот это. То И то мы есть, не сдаемся, или проиграем. Ну и, конечно, я точно уже все, я уже знаю, что я свалю эту башню, но я не то отступлю. есть ты упрямый. Да. Да. Ну, в каких-то вещах это очень полезно. Ну ладно, не надо, ладно. Нет, я хочу. Я тебе, мы тебе все всем- верим, что ты упрямый. Во всем важен конец. Мы тебе поверили. Это должно... Слушай, он вообще не хочет набрать. Так я вижу, что Я сейчас его растолкаю это немножко. он там как краеугольный камень, прям основной прям лежит. Ну, я лучше проиграю, но не сдамся. Хорошо, хорошо. В общем, ты как сказал, так и Да. сделал. Кстати, у нас этот что-то вроде современного искусства. Мы собираем подписи да, на эти. Хорошая идея, да. И когда-нибудь я выставлю это в музее, соответственно. Да, круто. В общем, первый альбом. Да. Получаешь ли ты, как ты говоришь, даже два раза платят, значит, он нормально разошелся. Получаешь ли ты, как главный композитор по-немецки, главный автор, Да. Я нормальные деньги, да. бабки, можешь ли Да. ты, по крайней мере, после этого выйти и купить себе Мерседес, как это каждый молодой Ну, смотри, чеченец можно, наверное, даже зарабатывать. можно купить даже легко в центре Москвы какую-нибудь трехкомнатную. То есть прям сразу так успех пошел. Да, и на сникерсы еще к чаю останется. Да. Так. Ну ты этого не сделал. Нет, я этого не сделал. Я не умею пользоваться. Жалеешь об этом? Не жалею. Ну как, жалею в щадящем режиме. То есть я не рефлексирую сильно. Дурачок надо было купить, и не одну. Да. И возможности были. Но я этого не сделал, это ошибка и неправильно. Много сникерсов поел. Но сникерсы поел и не только. Погулял неплохо, и пошумел, порок-н-роллил знатно. Да. Все как, в принципе, все как было более давно. Окей. Сказать, что так было бы правильно, сейчас уже не знаешь. Как бы то ни было. Да, у меня история еще не закончилась, подожди, Да. все лучше впереди еще. Еще Да, впереди. конечно, 100%. Скажем так, этот успех, который пришел к тебе, принес на тебе только хорошие или были какие-то негативные стороны? Ну, негативные только грязь, которая полилась на политическом фоне, вот это все. То есть эти обвиняли меня там, то есть это как свой среди чужих, чужой среди своих. То есть находились балбесы с одной стороны, которые обвиняли меня в том, что я чеченец, что ты здесь делаешь, чурка черножопая, вали отсюда, да мы ваши, да мы это, да было примерно так. И находились балбесы с нашей стороны, которые говорили, мы с ними воевали, они нас убивали, а ты там для них песни поешь. Хотя я пел для всех, и в принципе как-то я не транслировал, мне было все равно, где петь свои песни. Если бы я мог это делать в Англии, в Америке, на другом языке, я бы это сделал, что я просто не мог, у меня не было другого плацдарма. Да. У меня не было другой площадки. Если бы она была, я был бы очень не против быть каким-нибудь битломаном, Битлзом или каким-то там Роллинг Стоунсом где-нибудь в Англии, но извините, я родился там, где родился. И если бы я мог выбрать, уверяю вас, я выбрал бы другое государство. Я даю вам слово, что я выбрал бы другое, я был бы не против родиться чеченцем, но не в России. Это я абсолютно точно гарантирую, я всегда это говорил, это не сегодняшняя повестка, я это говорил давно. Чеченцем, но не в России. Я, наверное, должен был быть Гитлером в прошлой жизни, чтобы с этими талантами родиться чеченцем в России. Потому что я столько дерьма наелся из-за этого. Понимаешь, там, Да. так наказать меня. Родиться чеченцем в России и хотеть стать в ней в самые жаркие времена, самые жаркие периоды конфронтаций и войн, стать русскоязычной рок-звездой, будучи чистокровным чеченцем. Поэтому с радостью где-нибудь в другой стране. Но у меня было только это, не было другой.
И только этот. В остальном популярность, слава, шикарные вещи, прекрасно. Мне нравилось. Я никаких, Мне нравилось. да, никаких других дискомфортов я не испытывал. За вот этот контакт и за эту помощь от Кадырова Да. что-то прилетало, как типа, ну, ты как это в «Крестном отце» было, типа, я сделал что-то хорошее для тебя. Никогда. Он ни разу не просил меня для него ничего делать. Никогда, ни разу ничего Думаешь, не просил. просил или просто время не дошло? Не знаю. Давай спросим у него. Я не против, кстати, можем, да, я не против спросить, не против поговорить, пообщаться. Тем более, что сейчас мне как раз есть масса вопросов, которые я хотел бы ему задать, но при условии, что мне за это ничего не будет. Навряд ли он будет гореть желанием отвечать. Может быть, да, но нет, он ничего взамен не просил, никогда ничего не требовал. То есть очень в этом смысле очень так благородно все было. А как так? Ну а потом, если мы говорим о помощи, то цель достигнута не была. Если была цель сделать из мертвых дельфинов какую-то мега крутую чеченскую рок-группу, то нет, это была разовая акция. Нас не тянули, не тащили, деньгами не заваливали. Один раз помогли и до свидания. То есть, если говорить о том, что какие бюджеты выделялись даже на русские группы для их раскрутки в той же России, где они не враги и не это самое, они в 15 раз больше, те бюджеты, которые я знаю, ту бухгалтерию, которую я точно знаю, и знаю эти группы, чем, допустим, было потрачено мертвых дельфинов. Так что нет, это... Забираешь у меня следующий вопрос, Да. поэтому я его задам вот так прям Давай. локтями впихивать. Да. Почему при вот таком старте, при таких данных, Да. при в целом всех данных, чтобы прямо на вышку, да, пирамиды подняться, в итоге в какой-то момент у тебя не пошло? Потому что, то есть оно даже не пошло, его остановили очень резко. То есть если посмотреть хронологию вот этой вот динамики роста, то она обрывается резко. Я тоже. Да, и обрывается она резко в 2007 году. Вот бах и все. Там буквально все стопы случились за там 3-4 месяца. Что произошло? Группу везде закрыли, сняли со всех эфиров. Мне в открытую говорили, что никогда чеченец не будет рок-звездой в России. Это мне говорили серьезные люди, программные директора. Что так прямо? Так прямо и говорили, ведущих телеканалов и радиостанций. То есть таких случаев на моей памяти больше 5 точно. Это сколько мне не говорили. То есть это еще он смелости набрался мне это в лицо сказать. А сколько мне не сказали. Сколько мне сказали об этом вежливо, не так прямо и не грубо, какими-то другими словами. Например, там был случай, надо придумать какую-нибудь другую историю. А зачем вы везде говорите, что вы чеченец, вам что это так необходимо? Может быть, вы как-то, не знаю, не надо об этом говорить, наверное, Не подчеркивайте. Да, не подчеркивайте, у вас же европейская внешность, у вас нет акцента, вы прекрасно говорите на русском языке. Ну зачем вам это надо? Зачем все проблемы? Вот такого вообще было навалом. Допустим, на одном из телеканалов музыкальных, там, это сказали не мне лично, а посреднику, который занес туда клип «Мертвый город». На песню «Мертвый город», которую мы обсуждали до этого. Да. Там через этого человека мне передали, что пока не будет прямого одобрения этой группы, этого клипа от господина Суркова, мы это в эфир не возьмем. А где я им возьму господина Суркова? Вы меня извините, он может о моем существовании даже не знает, где я и где Сурков, да, на тот момент. Сейчас он, может быть, летать высоко летает, но тогда это был... Я возьму Суркова, и от него еще это... То есть, с чего вы решили, что у меня есть телефон Суркова, и он рад получить от меня звонок, и такой сразу, Артур, как там дела, красавчик, что это надо тебе? Не было такого, он даже не знает, что я существую. То есть это абсолютно... Думаю, знал.
Ну, может быть. Это часть его работы была. Может быть, так или иначе. Просить решить проблемы Рамзана Кадырова, я ни разу к нему с своими проблемами не обращался. Ни разу. Вот тебе видео, вот тебе камера. Я никогда не... Это никаких, я тут не собираюсь себе. Поэтому вопрос, если никаких упреков. Если у меня были проблемы вот такого масштаба, где он и его связи, и его способности могли бы пригодиться, а не могли бы, он точно мог бы решить этот вопрос. Я ни разу к нему за этой помощью не обращался. Потому что знал уже к тому времени, что не стоит, наверное. Нет, наверное, просто не мое это ходить, просить себе блага, выбивать какие-то и там понебратством каким-то пользоваться. Если я талантлив и заслужил, я так или иначе через любой лед пробьюсь. Мой росток прорастет через любой асфальт. Так вот я считал. Такая, может, неправильная философия, но в общем, я не бегал, не жаловался. Максимально благородная философия, я очень, не бегал, не жаловался. Хотел бы, чтобы весь мир ее придерживался. В общем, нас начали закрывать везде, отовсюду. А потом еще в 2007 была громкая смерть. Наш барабанщик Сергей Золотухин, сын мега известного киноактера Советского Союза, Валерия Золотухина, его знала вся страна и знает даже до сих пор, хотя уже поколение сменилось. Вот его сын Сергей Золотухин, он наш барабанщик. То есть он барабанщик вот этого основного звездного состава «Мертвых дельфинов». Тот, который наше радио, это «На моей луне», все вот эти звездные года, он барабанщик этой группы, официальный, родной наш коллега по цеху. Он самоубился, он себя убил. Он за месяц до своего дня рождения, ему было 27 лет. В 27 лет он повесился в дверном проеме своей квартиры. В квартире. Это была громкая смерть, известная группа, сын известнейшего актера, культового актера советского кино Валерия Золотухина. Там только ленивый не пнул в нас и в наше название, и вот это все, и чеченский след, и чего там только не было. То есть даже и чеченский след. Что даже были какие-то конспирологические вещи, что вот из-за того, что он русский играет в чеченской группе, его из этого убили, и что там только. Тут, короче, бреда было очень много, и, конечно, пылесосили нас по полной программе, всем, кому не лень. На телешоу всякие дурацкие вызывали психологов разбирать наши тексты. И, в общем, они, естественно, с их легкой руки оказались, как же там, маниакально-депрессивными, суицидальными, и все на свете. И там, в общем, любая сова у них натягивалась на любой глобус без, собственно, дополнительных приспособлений. Ясно. В общем, было очень жестко, очень. Нас закрыли, нас отовсюду закрыли, мы стали прям персонами нон-грата во всем, да, это было прям война. Ну и моя национальность. То есть... Я тебе случай один расскажу. Он меня до сих пор, я не понимаю, зачем он это, почему он это сказал, я ничего не спрашивал даже. Это был как раз тот самый день, когда, помнишь, я говорил тебе, что Рамзан Кадыров услышал нас первый раз. Это вот был концерт. Группа «Звери», «Глюкоза», «Мертвые дельфины». После этого концерта был банкет, и люди там ели, что-то общались. Ко мне подошел один чеченец, взрослый уже мужчина, он был в годах, такой повыше меня ростом, уже крупный. Ну, может быть, сейчас он, наверное, такой же, как я, крупный, а тогда это был очень худой. Ну, вот примерно такой, как я, там, с животом, такой, видно, хорошо питался. Солидный. Солидный, да, солидный, хорошо одет. То есть он, по-моему, он был каким-то значимым персонажем в нашей грузинской энергетике. То есть в этом он был, варился. Он подошел, я вообще его не ждал, не звал, ничего. Он сам подошел и говорит, и стал хвалить мой голос. И говорит, я говорит, шокирован, что ты наш Нохчи. Голос, песни, я шокирован. И вот я стал искать, и у него ничего нет. Записать он хотел. И он нашел в кармане сигаретную пачку, и на пачке от сигарет написал свой номер телефона и сказал, все, что тебе будет нужно, вплоть до денег. Любые суммы найдем, позвони, все, что тебе надо, я сделаю. И дал мне свою эту пачку с этим самым. Я ни разу, кстати, не позвонил, на всякий случай. Предвосхищаю вопрос. Ни разу я этим не воспользовался. Да.
И вот так он уходит, а потом так повернулся и говорит, посмотрел на меня. Если бы ты был еврей, давным-давно был бы мировой звездой. Но ты чеченец, против крови не попрешь. И ушел. Зачем он это сказал, я не понял. Вот я до сих пор думаю, что это означало. Он говорит, если бы ты был еврей, давно был бы рок-звездой, на все. Но ты чеченец, да? Против крови не попрешь. И ушел. Все, больше я его не видел. Он имел в виду что-то вроде, что евреи друг другу помогают. Возможно. И у них в этом плане продвижение своих людей. Вот я бы хотел у него все-таки его что он имел в виду. Так-то, конечно, просто что-то антисемитское. Конечно, я домысливал это тоже. И Да, вот, скорее всего, я пришел к такому же выводу, как ты сейчас. Скорее всего, что бат свои, мы не дружные. Ну, вот он тебе предложил, оставил номер. В качестве продюсера, инвестора. Просто он как-то помочь финансово готов был. Он сказал, что я... Я имею в виду сказать ему, что, в принципе, организовать концерт, сделать то, все. То есть, было ли бы это неправильно с твоей стороны, позвонить ему? Это было абсолютно правильно и нормально позвонить ему. Я сейчас тоже говорю. Абсолютно. В этом не было ничего, я не попрошайничал. Человек сам... Не попрошайничать, никто делает какому-то предложению, концерт, альбом записать, вместе Он подошел, от души предложил помощь. Это было бы абсолютно правильно позвонить. Сейчас я так и сделал бы, мудрости бы хватило. Тогда мне не хватило ума воспользоваться таким шансом. Возможно. Да, такой возможностью. Надо было позвонить на следующий день, еще сказать, так и так, мы общались с вами. Давайте встретимся, я расскажу о своих планах, проблемах, что есть, может быть, вам, вы поучаствуете в моей жизни, в моей творческой судьбе. Надо было бы так сделать. Я не сделал, это была моя глупость. Человека неопытного и не умеющего пользоваться шансами, которые тебе дает судьба. Вот так я это понимаю. То есть я просто даже не придал этому значения, не потому что мне было пофигу, я просто не увидел в этом значимости, потому что у меня не было ума для этого. Мы, скажем так, 2007 год. Да. Сейчас мы с тобой находимся в 2024, в Германии. Да. Мы в Германии, Да. Скачок. Нет, не скачок, перемены. Перемены. Да, большие перемены. Резкие Да. перемены, да? Как все это вышло? Хочешь вкратце рассказать? Или это... Без проблем, никаких проблем. Я женился. Еще будучи в Москве. Будучи в Москве, я познакомился с девушкой, она стала мне писать. Она фанатка, слушала «Мертвых дельфинов», ей нравились там несколько песен. И она стала мне писать, попросила прислать ей диск, если можно, с автографом. Я это сделал, никаких проблем. И она стала писать дальше, продолжает писать. И так слово за слово мы стали общаться. И где-то, может быть, у нас переписка длилась, может быть, год-полтора. Я сейчас вот прям календарно точно не скажу, но это не один, не двойной. Это не так и важно. Нормальный период. Вот, а потом что-то и как-то сблизились. И плюс у меня еще вот эти вот проблемы начались. Группу закрыли, то есть я в принципе все потерял, я остался прям у разбитого корыта, уже один умер в группе, группа не играла, не функционировала, везде закрыт, концерты делать не давали, на радио не пускали, на ТВ не пускали, то есть прям конкретно закрыли по полностью, прям сволочи. Прям Серьезно, прям сволочи, прям поступили мега по-свински ни за что. И все было плохо, и как-то мне нужен был кто-то рядом, человек, и я практически был одиноко тогда жил в это время. И тут появилась она на горизонте, мы стали общаться, так сблизились, она стала приезжать ко мне в Москву, летать часто, может быть, она это делала даже раз 6-7 за год, туда-сюда, недели на 2 прилетала. Мы сблизились. Через год-полтора мы заключили брак, мы поженились в Москве. И уехав в Германию, она, естественно, подала документы на воссоединение семьи. И эта катавасия длилась еще где-то год примерно. И я, наконец, получил документы. И вот так по воссоединению семьи я в декабре 2009 года я
переехал в Германию, с тех пор я здесь живу. Да, с 2009, декабря 2009 года я приехал в Германию, с тех пор я здесь живу. И тут у меня семья, дети и все на свете. Ты вот теперь уже многодетный отец, семейная жизнь, Да. но полностью ты не уходил, скажем так, из музыки. Или... Сурхо, это невозможно. При всем желании, это кунг-фу. Тебе его дали с детства, с рождения. Ты даже если в стол, но писать будешь годами, а потом случится что-нибудь, и из этого стола обязательно куда-нибудь выпорхнет какой-нибудь продукт, какое-нибудь произведение, выпорхнет. Так это работает Вселенная. Поэтому кунг-фу дали, оно все равно будешь им пользоваться рано или поздно. Поэтому вот так, чтобы совсем я от музыки отрекся, это невозможно. Но то, что она, конечно, я в таком режиме, как тогда, этого не происходит, это понятно. Сейчас и невозможно это. И я пока не нормализуется политическая обстановка, я не буду этого делать. Туда ездить? Туда ездить я не буду, играть концерты я там не буду, мне все это не нравится. Путин мне не друг и не президент, я об этом говорил давно, много раз. И там этот персонаж убивал мой народ, он раскрутился на крови моего народа, он стал известным, он в принципе правит третий десяток лет благодаря тому, что неплохо попил моей крови. Поэтому мне он не нравится. И не нравился, и я это говорил там, он много раз. Этому есть свидетельство. Поэтому нет, пусть он уйдет, пускай в России будет сменяемая власть, пускай люди начнут там быть свободными, появятся свободы человечка. Тогда окей, сейчас нет пока. Ты сейчас имеешь это в виду с той стороны, что ты тогда мог бы себе представить поехать в Россию и снова давать концерты? Да, и я точно тебе говорю, что я и буду это делать. Когда там нормализуется, у меня нет ненависти к русскому народу, я просто недоволен политиками, которые там есть. И ситуация, и я и буду играть, и музыку буду делать, и кино буду снимать, и там, и в любой другой. Я человек мира, у меня в этом смысле границ нет. Везде, где я могу себя реализовать, я буду это делать. Вначале вообще я вопрос этот имел в виду, как не только будешь ли ты выступать в России, а в целом планируешь ли ты, хотя ты выпустил недавно Да, сингл. Сингл, выпустил его на YouTube-канале, на Spotify? Нет. Я выпустил его с выпускающей рекорд-компанией американской. Да. То есть и они его размещают на всех площадках, то есть Spotify, Apple Music, YouTube Music, Google, там... И он уже доступен? Он все на всех площадках, да, везде, там, iTunes, везде он есть. Я за кадром поставлю его на это видео. Давай. Надеюсь, YouTube не заблокирует? Не думаю. Это может даже быть кто-то другой может за тебя подать, что музыка использована без там траля. Не суть. Да. Ну, линк я поставлю на твой сингл. Я очень рад, что ты снова вернулся, продолжаешь. Я помню твое отсутствие. Да, вот, скажем, 2009, и вот я долго не был, в этом году. После Золотухина была еще одна смерть, которая совсем, кстати, да, в 2011-м убили бас-гитариста этого золотого состава, Сашу Помараева. Убили, он был застрелен прямо у подъезда своего дома, 4 выстрела. Известно, по какой причине? Нет, не нашли. Ну, основная версия – это заказное убийство на почве конкуренции в бизнесе. Да, у Саши был крутой бизнес, он его сам построил, создал. Это продажа мест под наружную рекламу в городах-миллионниках. То есть эти вот, ты видел, такие на домах огромные какие-то рекламы, там BMW, Nokia, то есть на весь дом такая здоровая. Это вот этими продажей мест под эти рекламные щиты занималась в том числе и его фирма тоже. И там была жесткая конкуренция за это, а у него как раз дела шли очень хорошо. Вроде как официальная версия, что это из-за этого, да, заказное убийство на почве денег и финансовых интересов, конфликт на почве финансовых интересов, на почве бизнеса. Вот. Но, естественно... В каких годах это произошло? 2011 год. 2011 год. Да. Это, естественно, никто не пойман, и не убийца, не заказчик, никто. И уже все, это
уже не найдут. Скорее всего, Да. да. То есть это какое-то чудо, если там кто-то из виновных в этом перед смертью, Сознательно. умирая от рака, захочет очистить свою Чтоб душу, он да. Умирал от Да, рака. и скажет, а вы знаете, что вот я убил бас-гитариста группы «Мертвые дельфины», и что-то вот мне осталось жить тут пару дней, и я сейчас могу об этом сказать. Вот и только так, если это всплывет, по-другому нет, все уже. Новый альбом планируется? Да, да, 4-й официальный будет абсолютно, я тебе больше скажу, половина песен записана. Половина песен? Да, половина песен записана. Студийно выпущен мастеринг уже есть студийный. Такой вопрос. Да. Я вот сначала думал, в самом начале задать надо будет. Да. Потом как-то мы разговорились. Почему у мертвых дельфинов? Я только ленивый не начал. Ну, поэтому... Знаешь, для меня этот вопрос уже синоним, вот, творческие люди троллят вопросы, а какие ваши творческие планы? Вот есть троллинг такой, то есть как бы самошутка такая. Вот он для меня вот это уже серия, потому что кто только... Ну хорошо, давай. Если... Нет, есть история, почему, я расскажу тебе, просто я говорю, что это я делаю много раз, и мне уже даже стыдно столько раз про это рассказывать. Ну, я расскажу. Сделай последнее исключение. Хорошо. Да я думаю, что это не последнее. Я думаю, мне это придется делать до конца своей жизни. Смотри, это юношеский максимализм, когда мы очень часто юноши, вот после тинейджерского периода мы переходим в статус уже еще и не взрослые, но типа думаем, что повзрослели. Там 16-17 лет. Мы часто увлекаемся философией, глубоко копаем, познаем мир, расширяем свои сознания, там, выпендриваемся, умничаем там, где надо и не надо. То есть это нормально. Да. И я в этом смысле ничем не отличался от своих сверстников, тоже копал, философия, там, глубокие мысли, накручивал. Сейчас мне смешно, я сейчас, будучи стариком, да, мне смешно, а тогда я... И, в общем, я размышлял так. Дельфин это такой рафинированный человек. Вот с чем у нас ассоциируется у людей в большинстве случаев дельфин? Это счастье, позитив, это интеллект, доброе, ум, что-то светлое, что-то хорошее такое. И поэтому дельфин для меня такой как бы качественный человек, хороший, у которого нет ничего плохого, и есть только хорошие качества, совершенный такой, без грязи в сердце такое. А вечным ты можешь стать только после смерти, это относительно. То есть только перейдя черту, через все дальше ты вечный. Тебя нету, просто вот ты был, и как бы это зафиксировано там в памяти Вселенной. И вот после смерти ты все, уходишь в вечный статус, причем я не говорю о загробной жизни, ее может быть и нет. Вечное счастье, вечная доброта. Давай так, уходишь в вечное отсутствие. Вечное отсутствие. Да. Что тоже по-своему Да. И поэтому в этом словосочетании я зашифровал мертвые дельфины. Вечный, совершенный человек. Вот тогда в этом юношеском максимализме мне казалось, что я крутую какую-то философию придумал. Мне нравится. А сейчас я с улыбкой об этом рассказываю. Ну, в общем, очень даже неплохо. История такая. Если бы я был тем, кто придумал это, я бы, в принципе, это не стеснялся. Ну, история так или иначе, это вот так. Артур, Да. Спасибо тебе за этот разговор. Это очень взаимно. Спасибо тебе за то, что ты есть, за то, что ты делаешь. Продолжай в том же духе, еще большей силой, энергией. Да. Жду все твои новые песни. Что еще могу сказать? Надеюсь, это не наш последний разговор. Да. Что будет еще много интервью, и где-то я буду тебя настигать в Голливуде. Да. Артур, можно интервью и... Мы, может быть, еще кино вместе снимем. Ну, это обязательно. Да. Это все обязательно. Так что да. Это я к тому, что Зажжем. я буду где-то там звонить, там, и секретарша будет говорить, у него на это месте времени нет, он с концертом на той стороне планирует. Хорошо. Но я все-таки дождусь, Все будет. доверюсь. Все будет. Все, Баркалла, тебе за интервью. Да. И спасибо вам всем за то, что смотрели. Все, да. Всем рок-н-ролл жив. Слушайте мертвых дельфинов. Или не слушайте, будьте счастливы. Мира всем. Всем мира. Всем здравствуйте.
В общем, выяснилось, что после окончания интервью мы все уже разъехались по своим домам, местам. Оказалось, что я так и не записал, и не рассказал, вернее, в том видео, неприятную о себе историю. А я проиграл, моя башня рухнула. На моем ходу, вернее, эта башня рухнула, или как она называется в игре, я точно не помню уже. И Сурхо попросил меня записать эту историю уже в довесок, так сказать, потом. Собственно, что я сейчас и делаю. Делаю это на телефон, простите, оборудования нет под рукой. Итак, неприятная история. Значит, дело было в городе Грозном, и это был конкурс красоты. Тот самый, единственный, тот самый, который недавно был освещен, так достаточно громко о нем говорили, вспоминали и так далее. Вот, я на нем тоже был. Только в том видео почему-то упомянули только меня, но там было много людей, много творческих людей. Там был актер Харатьян, другие. Он был, кстати, в жюри. Там были музыканты. И вот с одним из музыкантов как раз и связана эта для меня неприятная история, в которую я попал. Вернее, вляпался в конфуз. Как это было? Значит, кто-то из организаторов вышел, и мы сидели в гримерке, кто-то вышел и сказал: по-моему, следующим выступает Игорь Тальков. И я, совершенно не подумав, очень некрасиво так вот, в общем, ляпнул. Мне за это очень стыдно, правда. Я ляпнул: о, аж что такое? Неужели реанимировали? Представляете? Такое ляпнул. Махаздаться. Не должен я был так говорить, но я я ляпнул. Что теперь я могу сделать? Я это ляпнул, сказал, что, типа, что, реанимировали, что ли? Вот, короче, некрасиво. А оказалось, это его сын, который сидел со мной же в гримерке. Он и однофамилец, что логично, у него фамилия отца, и именем был назван, именем своего отца, так же, как мой младший сын назван моим именем. Его тоже зовут Артур. Очень неловкая такая ситуация получилась, но этот Игорь, сын старшего Игоря, оказался отличным парнем, очень тактичным. Мы познакомились тут же, мы пообщались, поговорили. Я не помню, принес ли я извинения сразу на месте. Если нет, и если Игорь это сейчас смотрит, Игорь, я извиняюсь перед тобой, прости меня, пожалуйста, я был неправ, это было очень нетактично с моей стороны, глупо, и вообще не очень на меня похоже. Я не знаю, зачем я так вот ляпнул, как, балбес. Прости, я прошу прощения у тебя. Мы поговорили, пообщались, как-то все сгладили углы, я задал ему вопросы, он ответил. В общем, вроде как все хорошо, но до сих пор эта история меня мучает, я переживаю за это. Вот такая неприятная, некрасивая история со мной случилась. Простите меня, пожалуйста, я виноват.